Добрый день, уважаемые зрители моего второго канала. Сегодня хочу вам показать, как я делал камин из газовой горелки, которую приобрел для заказчика. В этом доме, к сожалению, как-то вот получилось так, что не работает отопление, и было решено сделать камин такой вот простой конструкции, который будет работать от газового баллона 25-литрового. В результате моих предварительных подсчетов одного 25-литрового баллона будет хватать примерно на 3 недели. То есть за отопительный сезон, ноябрь, декабрь, январь, февраль, будет использовано, марта и часть апреля, будет 8 примерно заправок по 20-22 литра, как положено, как обычно. Соответственно, умножаем на 20 литров и на 20 рублей в среднем цена за газ, и получаем за сезон отопление дома будет выходить в 3200 рублей. Вот это короб, внутренняя его часть, а далее смотрите уже сам ролик. Пилить шифер специально обученной старой болгаркой с алмазным диском, перчатки, очки и очень качественный намордник. Лучше всего вообще скафандр одеть, потому что пыль от шифера, если вы будете делать это без средств защиты, можете просто сразу же свои легкие отнести на кладбище. Сверлить шифер нужно низкооборотистым инструментом, дрель либо шуруповерт. Сверла можно использовать самые разнообразные, как СДС плюс, специализированный для перфоратора, но естественно, что сверлить шифер без удара, так и сверла с твердосплавными напайками разнообразные, и можно еще вот такие достаточно острые, которые идут по стеклу, либо по керамике. Все это замечательно будет работать и по шиферу. Места для горелки вполне достаточно. Само место для камина у заказчика довольно-таки ограничено. По одной стене там в общем нормально, а по второй стене всего 45 сантиметров. Поэтому выбрана вот такая форма камина углового. И саму горелку я решил направить немного вверх, чтобы она не светила прямо внутрь помещения, а больше нагревала верхнюю часть. Заодно не будет страдать никакие тканевые изделия, которые могут случайно попасть на расстояние менее 1 метра до газовой горелки. Внутри этого сооружения теперь я сделаю несгораемую камеру из того же самого листового шифера, дабы точно не случился пожар. Прикрутил основание, которое под газовой горелкой. Вот оно. С учетом, я вот поставил уголки, прикрутил на газовую горелку с обратной стороны, так чтобы их тоже закрепить на лист, который будет находиться в задней части. Таким образом, внутреннее пространство уже будет отсечено от излишнего нагрева. Далее, угловые, которые вот здесь, вырезается шаблончик из бумаги, так чтобы он подходил по размеру, по наклону и так далее. И по этому шаблону вырезается уже деталь из листового шифера, для того, чтобы можно было ее установить на место. Вот таким образом делаются шаблоны с обозначением, значит, левый и стрелка, то, что к обогревателю, соответственно, правый и стрелка, то, что к обогревателю. Плюс этих бумажных шаблонов в том, что мне все равно в последующем придется делать раскрой кафельной плитки, который облагородить внешний вид готового изделия. Поэтому, в принципе, работа, она такая нужная и полезная. Ну и чтобы зафиксировать вот эти вырезанные элементы, будет использован герметик для печей и каминов. Короче, герметик для каминов и всего остального подходит только для того, чтобы швы заполнить. Если есть где-нибудь щели. То есть он сам, скотина, почему-то не склеивает. Хотя написано, что склеивает. Пришлось ставить металлические уголки. Вот.
Вот там внизу очень неудобное место. Короче, пока там вкрутил вот туда внутрь, вот в эту дырку, изнутри, да так, чтобы шляпок не было видно. И вот в этой дырке тоже вот металлический уголок. Блин, вот везде во все попасть, это караул какой-то. Но это еще не все. Я поставил вот эту вот заднюю панель. Она должна прижаться. И надо вот отсюда продолжить. И отсюда продолжить их между собой. Как бы стянуть чуть-чуть. Будет держать обогреватель. Вот. И швы, соответственно, заделать, чтобы излишки тепла не выходили. И вот у меня вот здесь теперь задача. Потому что вот с этой стороны вот так встанет лист асбеста. И он проходит вот так. И у меня вот этот угол никак не получается закрыть. Он здесь под этим углом, потом переходит в такой угол, а потом еще более пологий. Блин, я уже всю башку себе сломал, как все это сделать. Ну что, придется на завтра этим заниматься. Здесь-то понятно, здесь вот прям полоса ровная. Здесь, в принципе, тоже полоса ровная. А вот эта плоскость долбаная, я вот сегодня с ней уже тоже... Выход тепла через вот эти щели. Вот. Ну, ее чуть-чуть приподниму, и снизу тоже будет кафельная плитка. И сверху под углом кафельная плитка, она компенсирует вот эту щель. А по бокам тоже под наклоном кафельная плитка. Ну и вся лицевая панель тоже кафельной плиткой. И боковина кафельной плиткой. А вот крышка будет, скорее всего, деревянная. Наверное, сделаю из бука. Заклеил наконец-то. Тут дело в том, что вот плоскость вот эта, она довольно сложная, она изгибается. И надо было все загерметизировать, чтобы нигде излишки тепла в последующем не выходили. Получилась герметичная камера, внутри которой будет тепло выходить не внутрь корпуса камина, а только через лицевые прорези, которые находятся выше газовой горелки. И все это было нужно для того, чтобы вот эта боковина из асбеста спокойно встала на плоскость, а внутри вот этот короб, к ней не соприкасался. То есть вся вот эта работа была именно для этого. Было очень сложно там вот первичным слоем асбеста обойти, чтобы это было герметично. Ну вот, на сейчас все получилось. Можно продолжать, вернее, теперь обложить лицевую часть кафелем, сделать карниз для крышки и деревянные ножки для того, чтобы снизу был доступ воздуха и газ нормально горел в газовой горелке. Ну вот с углами почти все. Это уже не сложно. Это я на станке на своем пилю. Что там? Выставил, вжик и готово. И углы также болгарочку наклонил и пили на здоровье. А прямые детали на фасадную часть — это совсем просто. Вот такой получился каминчик. Надо кое-что подровнять. Некоторые выступающие плиточки. Ну вот, та, которая здесь. Еще там по мелочи. И шовчики пройтись немножко. Основная часть узора была выполнена вот этой фрезой. То есть ею делал центральную часть углубления, смещал фрезу относительно края заготовки, вот эту часть углубления, и вот сюда вышел. А последнюю часть, самый краешек, делал вот такой фрезкой. Вот она. Чтобы сделать полочку, вот если смотреть, да, здесь полочка, вот она.
а потом выход. И чтобы получилась вот эта плоская полочка, делал той фрезой. Теперь осталось разрезать на сегменты, прикрутить к основанию, покрасить и покрыть лаком. Ну, наконец, изделие приехало к заказчику, было установлено и подключено. К сожалению, как я изготавливал карниз, я почему-то не снял. Ну, в этом нет ничего нового. Это можно найти на многих каналах, как делается составной карниз из нескольких частей. Там сложного ничего нет. Ножки сделаны из вот того бруска, который был виден. То есть дверь теперь открывается свободно, ничего не задевает. Странно, камера вот в новом телефоне дала вот такой эффект. То есть плоскость крышки, она имеет ровный цвет и оттенок, а камера дала какую-то полосатость. Баллон установлен в соседнем помещении. На нем все управление, и будет установлен дополнительный короб для того, чтобы можно было закрыть баллон от постороннего вмешательства. Греет очень прилично. Довольно-таки мощная штуковина получилась. Минимальная мощность 1,6 кВт, максимальная 3,6 кВт. Помещение нагревается достаточно шустро, даже на удивление. Себестоимость обогрева этого дома просто смешная.